Наша задача э, спасти человека, оставить его живых до того, как приедет бригада скорой помощи. То есть мы стараемся там, наложить жгут, перебинтовать и по возможности только в экстренных ситуациях э, произвести какую-либо инъекцию. Меня зовут Антон, я являюсь волонтером мобильной медицинской бригады Красного Креста. Здесь работали мои давние хорошие друзья, тоже студенты. Они пришли волонтерить по зову сердца, и они предложили Антону: если ты хочешь приносить пользу и помочь людям, то приходи к нам, попробуй себя. И я хочу сказать, что с первых дней мне понравилось. Это были кассетные бомбы. Если я правильно помню, было около семи взрывов прозвучало. Бригада состояла из пяти человек. Мы поделились на две команды. Первая команда пошла по правой стороне, левая команда пошла по левой стороне. Старались большую часть людей перетащить за цветочный рынок, для того, чтобы, если не дай бог, повторный будет обстрел, для того, чтобы были хотя бы какие-то стены для защиты. Мы оказывали первую медицинскую помощь, наложение джутов, бинтование и промывка ран. То есть оказание до квалифицированной медицинской помощи. Внешне, конечно, я стараюсь быть спокойным, не показывать панику, для того, чтобы не пугать людей и, собственно, пациентов, которым должны оказать медицинскую помощь. Но в первую очередь это, конечно же, страх. И, может быть, это как-то звучит смешно, банально, но до сих пор не верится, что это все началось. Если мы не можем сейчас пойти служить, мы не можем быть как в вооруженных силах нашей страны, нужно хотя бы помогать как волонтер и помогать там, где действительно мы будем полезны. Я понимаю, что я прожил день не зря. Я смог спасти чью-то жизнь.